Меня зовут Владимир, мне 60 лет. Основная проблема у меня была. Каждый год, как правило, я болел простудным заболеванием, капитальным ВРВ там, или грипп, и где-то длилось это порядка 3-4 недель, поэтапно. Там сначала идет, значит, решение, там, потом кашель, потом откашливание, потом вроде выздоравливаешь, начинается горло болеть. 3-4 недели. Попробовал я на 3-й день после заболевания выпить эликсир, и прям буквально все на глазах у меня там затихло, я все ждал, вот сейчас начну откашливаться и так далее, ничего этого не произошло, и за неделю я уже был вполне работоспособен.